Заместитель министра обороны Анна Цивилева, известная также как племянница Путина, случайно рассказала о количестве погибших или пропавших без вести на украинской войне. Она рассказала о 48 тысячах заявок на ДНК-тесты для поиска пропавших без вести. Не предполагалось, кажется, эту информацию озвучивать, но так мы узнали еще одну страшную цифру этой войны — 48 тысяч пропавших без вести. Много, мало, правда, похоже на правду. Конечно же, даже больше погибло и пропало без вести, но в России всегда статистика — это страшное оружие, его хранят обычно за 7 печатями, потому что до сих пор засекречены архивы, никто не знает количество репрессированных при Сталине, никто не знает потери во Вторую мировую, не дай бог кто-нибудь узнает, сколько там на самом деле погибло. И поэтому по афганской войне есть не очень правдоподобная цифра про 15 тысяч, но все с ней смирились. А уж по этой войне и подавно, в принципе, никогда не будет ответа, сколько погибло, но 48 тысяч — это такая минимальная разменная цифра, что называется стартовая позиция для анализа. И Советский Союз всегда очень боялся исторической правды, очень боялся документов и очень боялся статистики. Поэтому в Советском Союзе, в принципе, не было ни одной правдивой цифры, ну, разве что цены на водку в магазине. Все остальное всегда секрет и военная тайна. И мы помним, как там, генерал Волкогонов, например, рвался в депутаты первого созыва, объясняя, что как только станет, откроет самую страшную тайну. Сколько же погибло во Вторую мировую. Депутатом стал, тайну не открыл. И если посмотреть там, по всему учебнику истории, та же самая Ржевская битва, которая никогда не существовала, было 4 местных войсковых операций такого в статусе контрнаступления. И считается, что погибло по Википедии 660 тысяч человек в этой самой несуществовавшей никогда Ржевской битве. А в музее в Ржеве, там на стенд, на нем написано 3 миллиона 200 тысяч. Это больше, чем в Сталинградской битве. Это цифра, которую нельзя обнародовать. Но в Ржеве на нее осмелились. И странно, что музей по сию пору цел. Ржев, кстати, в этом отношении очень показателен к разговору о том, какие жертвы и кого после этого награждают и кого помнят. Ржев был сдан за полдня. В октябре 1941 года, 16 октября, 17 октября, Ржев пал, его взял полубатальон разведывательный под командованием капитана немецкого. И в 2007 году появился в центре Ржева памятник от Путина за героизм защитников. Героями-защитниками Ржева на протяжении полутора лет был вермахт, потому что они вошли туда силами полубатальона, и героизма никакого не встретили в момент защиты в 1941 году. А потом Красная Армия пыталась 1,5 года их оттуда выгнать и не смогла. Они оттуда сами ушли, вписав в учебник военного искусства страницу, как правильно выходить из полуокружения, сдавая ненужную тебе позицию. 1,5 года немцы держались, удостоились памятника от Путина и чудовищной статистики, которая засекречена, и не дай бог кто-нибудь ее узнает. Но в музее Ржевской битвы эта цифра есть, и в нашей программе вы ее сейчас прямо видите, этот стенд. И поэтому каждый раз, когда где-то какая-то утечка, сколько в Москве живет мирных граждан, статистики нет. В Википедии есть цифры, не имеющие отношения. Сколько все поголовье, одно же население Российской Федерации, на всякий случай спорят по сию пору. Хотелось бы верить, что 147, 127, но никак не те самые 99-98 миллионов. Сколько погибло в этой войне? В этой войне, на самом деле, не погиб ни один, просто так получилось, что 48 тысяч пропавших без вести. Если посмотреть статистику, например, убийств в России, она, как и инфляция, аккуратно прибита к стенке и не двигается. Если посмотреть статистику МВД, зайти на сайт МВД, там нет графы убийства. В России настолько хорошая жизнь, что люди друг друга не убивают. Но тяжкие телесные повреждения с разными последствиями, так или иначе, тем не менее, там цифры есть, и можно понять, что это порядка 17 тысяч каждый год. Но в России каждый год пропавших без вести порядка 100 тысяч человек в мирной России. И еще порядка 90 тысяч каждый год неопознанных трупов. Это не одна и та же статистика, это плюс.
Значит, 190 тысяч убитых, при том, что 17 официально декларированных. У нас в ДТП каждый год неизвестно сколько погибает. По оценкам независимых экспертов, порядка 100 тысяч в год человек в России погибает в ДТП. Официальная статистика, она тоже утверждена на ближайшие несколько лет, и каждый год имеет тенденцию к снижению. 29, 28 тысяч, 27 тысяч, должна дойти до тех же 17. И даже есть год, в котором она во что бы то ни стало, именно цифра, совпадет с требованием партии и правительства. Но никогда не будет отражать истинное положение. То же самое, как посчитать количество ДТП. У страховых компаний на один нолик больше, чем у ГАИ. Поэтому, когда где-то кто-то, неважно, родственник это Путина или сам Путин, вдруг нечаянно выбалтывает цифру, но на всякий случай все пытаются пройти мимо. Потому что это из категории самых охраняемых тайн в России.